Так уже второй раз идут депутаты. Получается, депутат, вот мы сидим, да, инструмент своих целей. Конечно, в своих целях. В конечном итоге все потом говорят, депутаты виноваты. Но там 4-5 человек, это все вопросы решают. Это 100%. Я был в 2007 году. Как делилась эта земля? Это страшно даже рассказать. Депутаты, конечно, в итоге дураках остались, как там, что каждый забрал себе. В землю, что сколько хотел. А депутатов дали туда возле пожарки, еще где-то час тулов забрал назад. И час до сих пор не могут оформлять. В том числе и я. Понимаешь? А у кого десятки гектаров, так и осталось, понимаешь? Никто не говорит, что в то время. И Сергей Олегович, и Саша, Любимый. Видишь, одна компания. я в 2007 году не был депутатом я а помню, с 2010 года Саш, так, дай что, я до, до конца скажу, интересно перейти. Вот. не за тебя, понимаешь вот сегодня, когда начинается опять 2007 год мы ведь здесь дали людям правильно там уже смотрите есть структура которая контролирует все это я хочу задать вопрос Сергей Олегович, лично вам мы все здесь говорим а контролировать дальше никто не контролирует. Департаменты. Что, зачем они зарплату вообще получают? Их надо гнать, давайте примем эту структуру, Эээ, вот это, метой. Хороший, дайте мне я выведу. Потому что их достали. Ну, у нас вчера фракция была. Ээ, разошлись, не приходя это самое. Вроде у людей все есть, документы, а мы здесь не голосуем за них. Когда вопрос касается, оказывается, люди абсолютно правы, еще за это деньги дали. Кому, почему? Конечно, не докажешь, кому дали, потому что это самое. А слух, кто выше, говорит, кому дали, понимаешь? И получается, кто деньги дал, кому дают? Сволочи депутатам. Кто-то рубль взял у вас? Вам дал рубля? Не дал. А дураки, всеми с вами.